Топ-3 стиля в интерьере. На третьем месте у нас современный стиль. Современный стиль — это отказ от классических элементов, много интересного современного декора. Он похож на минимализм, но у него есть больше актуальных, интересных фишек. На втором месте у нас современная классика. В современной классике много декора, много света, главное теплый свет, текстиль и декор. И на первом месте у нас минимализм. Это самый актуальный стиль. Мало декоративных элементов, больше пространства и крутое качественное освещение. А заказать дизайн-проект вы можете в нашем телеграм-канале.